Нет, нет, Гонсало, не уходи вот так. Ты должен сказать, в чем дело. Что случилось с Солидад? Ничего, Антонио. Ничего не случилось. Сегодня я сказал твоей сестре, что дам ей развод. Вот и все. Значит, ты решила расстаться с ней? У меня нет выбора, и поверь, меня это вовсе не радует. Я знаю. И сейчас мне очень одиноко. Я не могу рассчитывать на поддержку дочери. Рафаэла слишком увлечена этим типом. Мигелем Анхелем Оливаресом. Сейчас тот редкий момент в моей жизни, когда я не знаю, что делать. Я не знаю, как мне поступить, чтобы не солгать человеку, которого я люблю и который мне доверяет. Я не понимаю. Я говорю о твоей матери. Она мечтает о том, чтобы мы с Солидад обвенчались. Но это невозможно. Хоть мне безумно тяжело, я должен признать, что потерял ее навсегда. Гонсало, я очень хочу, чтобы ты был счастлив. Я знаю. Я знаю, знаю, Антони. И этого хочет твоя мама. И мне очень больно от того, что приходится ей лгать. Притворяться, что мы с Солидад любим друг друга. Что мы с ней счастливы, понимаешь? И поэтому мне очень неудобно перед ней. Я решил, что больше не стоит лгать. Это ни к чему не приведет. Представляешь, как будет разочарована твоя мама, когда узнает, что мы все ей лгали? Но что же делать? Я думаю, будет лучше, если Альма узнает правду и поймет раз и навсегда, что мы с Солидад расстались. Ее это убьет, Гонсало. Нет, нет. Ее убьет боль от сознания, что она обманута. Что мы все издевались над ее чувствами и надеждами. Вот это ее убьет. В течение всех этих лет я не думала ни о ком, кроме тебя, Солидад и Валентины. Я забыла об остальном, даже о себе, и полностью посвятила себя вам. И я не жалуюсь. Напрасно ты это сделала. Хватит думать о нас. Тебе пора подумать о себе. Антония, ты такая молодая, такая красивая. Ты не должна жить в чьей-то тени. Я не рождена для любви, Гонсало. Почему ты так говоришь? Это правда. Я отмечена злым роком. Я не знаю, веришь ли ты в судьбу, но моя судьба — быть одинокой. Я не могу стать матерью. Да, но это еще не все. Из-за этого меня бросил муж. Он меня выгнал и завел любовницу. Твой муж не понял, какой человек с ним рядом. Я уверен, если бы он тебя получше узнал, он бы никогда не оставил тебя. Может быть. Но он погиб, и я никогда не узнаю, любил ли он меня и примирился бы с моим бесплодием. Но теперь это уже не важно. Конечно, не важно. Если для тебя это не важно, тогда тебе нужно поскорее забыть о прошлом. Я привыкла жить в чьей-то тени, как ты заметил. Радоваться счастью других. Я помогала расти здесь дочь сестры, помогала ей в работе. Мои материнские чувства обращены на Валентину. Но мне никогда не испытать такой любви, которую ты все эти годы, которую ты питал к Солидад. Ты еще встретишь мужчину, который полюбит тебя. Но он не будет таким, как ты.
и не сможет так любить. Да, Гонсало, я все время за тобой наблюдала, и мне очень хотелось, чтобы ты заметил меня. Я мечтала о том, что буду для тебя чем-то большим, чем родственница жены. Я бы очень хотела, чтобы ты меня полюбил так же, как я тебя. Антония, но... Ты же сказал, что я заслуживаю любви, что найду человека, с которым буду счастлива. Я нашла его, Гонсало. И этот мужчина — ты. Антония, ты, наверное, ошиблась. Ты не можешь любить меня. Почему? Ты же сам сказал, что я не должна сдаваться, что мне нужно надеяться и верить в любовь. Да, да. Но я такого не ожидал. Конечно. Я гожусь лишь на то, чтобы выслушивать твои жалобы, утешать тебя, когда тебе плохо, говорить, что Соледад примет тебя. Лишь на это. Ты никогда меня не полюбишь. Нет. Конечно, нет. Мне не на что надеяться, да? Нет, нет, Антония, я не это хотел сказать. Не важно. Теперь не важно. Прости, Гонсало, я совсем не хотела тебя расстроить. Антония, постой, подожди, прошу тебя. Пожалуйста, не уходи вот так. Пусти меня, пожалуйста. Неужели ты хочешь еще больше меня унизить? Пожалуйста, пойми, что мне сейчас и так стыдно. Антония, Антония!